Приветствуем вас на канале Детский мир. Слушаем сказки на английском языке с переводом. The Tale of Peter Rabbit. Once upon a time there were four little rabbits, and their names were Flopsy, Mopsy, Cottontail, and Peter. They lived with their mother in a sandbank underneath the root of a very big fir tree. "Now, my dears," said old Mrs. Rabbit one morning, "you may go into the fields or down the lane, but don't go into Mr. McGregor's garden. Your father had an accident there. He was put in a pie by Mrs. McGregor. Now run along, and don't get into mischief. I'm going out." Then old Mrs. Rabbit took a basket and her umbrella and went through the wood to the baker's. She bought a loaf of brown bread and 5 currant buns. Flopsy, Mopsy, and Cottontail, who were good little bunnies, went down the lane to gather blackberries. But Peter, who was very naughty, ran straight away to Mr. McGregor's garden and squeezed under the gate. First he ate some lettuces and some French beans, and then he ate some radishes. And then, feeling rather sick, he went to look for some parsley. But round the end of a cucumber frame, whom should he meet but Mr. McGregor? Mr. McGregor was on his hands and knees planting out young cabbages. But he jumped up and ran after Peter, waving a rake and calling out, "Stop, thief!" Peter was most dreadfully frightened. He rushed all over the garden, for he had forgotten the way back to the gate. He lost one of his shoes among the cabbages, and the other shoe amongst the potatoes. After losing them, he ran on four legs and went faster, so that I think he might have got away altogether, if he had not unfortunately run into a gooseberry net and got caught by the large buttons on his jacket. It was a blue jacket with brass buttons quite new. Peter gave himself up for lost and shed big tears, but his sobs were overheard by some friendly sparrows, who flew to him in great excitement and implored him to exert himself. Mr. McGregor came up with a sieve, which he intended to pop upon the top of Peter. But Peter wriggled out just in time, leaving his jacket behind him, and rushed into the tool shed and jumped into a can. It would have been a beautiful thing to hide in if it had not had so much water in it. Mr. McGregor was quite sure that Peter was somewhere in the tool shed, perhaps hidden underneath a flower pot. He began to turn them over carefully, looking under each. Presently Peter sneezed. Mr. McGregor was after him in no time, and tried to put his foot upon Peter, who jumped out of a window, upsetting 3 plants. The window was too small for Mr. McGregor, and he was tired of running after Peter,
he went back to his work. Peter sat down to rest. He was out of breath and trembling with fright, and he had not the least idea which way to go. Also, he was very damp with sitting in that can. After a time, he began to wander about, going lippity-lippity, not very fast, and looking all around. He found a door in a wall, but it was locked, and there was no room for a fat little rabbit to squeeze underneath. An old mouse was running in and out over the stone doorstep, carrying peas and beans to her family in the wood. Peter asked her the way to the gate, but she had such a large pea in her mouth that she could not answer. She only shook her head at him. Peter began to cry. Then he tried to find his way straight across the garden, but he became more and more puzzled. Presently, he came to a pond where Mr. McGregor filled his water cans. A white cat was staring at some goldfish. She sat very, very still, but now and then the tip of her tail twitched as it were alive. Peter thought it best to go away without speaking to her. He had heard about cats from his cousin, little Benjamin Bunny. He went back towards the tool shed, but suddenly, quite close to him, he heard the noise of hoe, screech, scratch, scratch, screech. Peter scuttered underneath the bushes. But presently, as nothing happened, he came out and climbed upon a wheelbarrow and peeped over. The first thing he saw was Mr. McGregor hoeing onions. His back was turned towards Peter, and beyond him was the gate. Peter got down very quietly off the wheelbarrow and started running as fast as he could go along a straight walk behind some black currant bushes. Mr. McGregor caught sight of him at the corner, but Peter did not care. He slipped underneath the gate and was safe at last in the wood outside the garden. Mr. McGregor hung up the little jacket and the shoes for a scarecrow to frighten the blackbirds. Peter never stopped running or looked behind him till he got home to the big fir tree. He was so tired that he flopped down upon the nice soft sand on the floor of the rabbit hole and shut his eyes. His mother was busy cooking. She wondered what he had done with his clothes. It was the second little jacket and pair of shoes that Peter had lost in a fortnight. I'm sorry to say that Peter was not very well during the evening. His mother put him to bed and made some chamomile tea, and she gave a dose of it to Peter. 1 tablespoonful to be taken at bedtime. But Flopsy, Mopsy, and Cottontail had bread and milk and blackberries for supper. The end. А теперь послушаем сказку о кролике Питере на русском языке.
Жили-были на свете четыре крольчонка. И звали их так. Флопси, Мопси, Ватный Хвост и Питер. Жили они со своей мамой на песчаном берегу в кроличьей норе, под корнями высоченной ели. Однажды утром мама-крольчиха сказала: «Ну, детки дорогие, можете погулять в поле или побегать в переулочке вдоль живой изгороди, но только не вздумайте подходить к огороду мистера МакГрегора. С папой ведь там и случилось несчастье. Он угодил в пирог, который пекла миссис МакГрегор. А теперь бегите, да глядите, не попадите в беду. А мне нужно идти по делам». Сказав это, мама-крольчиха взяла корзинку и зонтик и прямиком через лес направилась в булочную. Там она купила буханку черного хлеба и 5 сдобных булочек с изюмом. Флопси-мопси и ватный хвост, а надо сказать, что были они послушными крольчатами, побежали вдоль живой изгороди собирать ежевику. А Питер, его-то уж не заставишь слушаться, поскакал прямиком к огороду мистера МакГрегора и протиснулся в щель под калиткой. Сначала он пожевал немного салата и зеленой фасоли, потом поел редиски. А когда от редиски его затошнило, пошел поискать петрушку. И там, где кончались рамы огуречных парников, как вы думаете, на кого он наткнулся? Ясное дело, на мистера МакГрегора. Мистер МакГрегор стоял на четвереньках и сажал капустную рассаду. Он тут же вскочил и, размахивая граблями, понесся за Питером. «Держи, вора!» Питер страшно испугался. Он стал носиться по всему огороду, потому что забыл, где находится калитка. Он потерял правый ботинок на капустных грядках, а левый там, где росла картошка. После того, как ботинки потерялись, Питер помчался на всех 4 лапах, и дело пошло быстрее. Может быть, ему бы и удалось спастись? Да он налетел на сетку, которую мистер МакГрегор накрывал кусты кружевника от птиц. Большие латунные пуговицы его новой курточки зацепились за сетку. Питер решил, что пропал, и из глаз у него полились крупные слезы. Но тут несколько знакомых воробьев услыхали его всхлипы. Они подлетели к кролику, страшно взволнованные, и стали умолять его не падать с духом. Мистер МакГрегор уже крался с решетом, которым он собирался накрыть Питера. Но Питер вывернулся из рукавов своей курточки как раз вовремя и удрал, оставив свою совсем-совсем новую курточку возле куста. Он кинулся в сарай и спрятался там на дне лейки мистера МакГрегора. Конечно, лейка вполне подходящее место, но в ней почему-то было ужас, сколько воды. Мистер МакГрегор и не сомневался в том, что Питер прячется где-то в сарае. Ну, например, под пустым цветочным горшком. Он начал осторожненько переворачивать цветочные горшки, заглядывая под каждый из них. И тут Питер-кролик чихнул. Хап-чхи! Мистер МакГрегор кинулся к Питеру и даже попытался наступить на него ногой. Но Питер успел выпрыгнуть в окно.
перевернув при этом три горшка с геранью. Окошко было слишком маленькое. Мистеру МакГрегору не пролезть. И вообще ему надоело гоняться за Питером. Он вернулся к своей капусте. Удрав от мистера МакГрегора, Питер присел, чтобы перевести дух. Он запыхался и весь дрожал от страха. Вдобавок он до костей промок, сидя в лейке. И теперь совершенно не представлял себе, куда бежать. Отдышавшись, Питер боязливо засеменил к калитке. Но эта калитка была заперта. И к тому же толстенькому кролику под ней было не протиснуться. Туда-сюда мимо калитки сновала старая мышь. Она таскала горох и бобы для своего семейства, которое обитало в лесочке по соседству. Питер спросил ее, как ему найти незапертую калитку. Но мышь держала во рту такую огромную горошину, что не смогла ему ответить. Она только покачала головой. И тогда Питер опять заплакал. Пытаясь найти выход, он пересек сад наискосок. Но от этого только еще больше запутался. И вдруг неожиданно оказался возле пруда, откуда мистер МакГрегор таскал воду для поливки. На берегу сидела большая кошка и таращилась на золотых рыбок. Она сидела тихо-тихо, только время от времени кончик ее хвоста шевелился. Точно вел какую-то свою собственную жизнь. Питер предпочел незаметно прошмыгнуть. Он кое-что слышал о кошках от своего двоюродного брата Бенджамина Банни. Он было направился назад к сараю, но вдруг услыхал, как «Чик-чок-чок!» – заговорила мотыга. Питер юркнул в кусты, подождал, вроде бы ничего особенного не происходило. Тогда он выбрался из кустов, вскарабкался на тачку и осторожно огляделся. Первое, что он увидел, был мистер МакГрегор, который окучивал лук. Он стоял к Питеру спиной, и поди ж ты, как раз за мистером МакГрегором и находилась та самая незапертая калитка. Питер тихонечко слез с тачки и ринулся, что было духу, по тропинке за кустами черной смородины. Мистер МакГрегор заметил его только на повороте. Питер проскользнул под калиткой, не обратив на него никакого внимания. И, наконец-то, оказался в безопасности в лесочке возле огорода. Мистер МакГрегор пристроил новую синюю курточку Питера и маленькие ботиночки к палке и сделал пугало от дроздов. А Питер в это время бежал без оглядки, не останавливаясь, пока не оказался дома под большой елью. Он так устал, что сразу плюхнулся на мягкий песочек, который устилал пол кроличьей норы, и закрыл глаза. Мама-крольчиха готовила ужин. Она очень удивилась. Куда же Питер опять подевал свою курточку и ботинки? Это же вторая курточка и вторая пара ботинок, который непослушный крольчонок потерял за последние 2 недели. К сожалению, должна сказать, что Питер чувствовал себя не очень-то хорошо в этот вечер и ничего не смог объяснить маме. Мама уложила Питера в постель и приготовила ему отвар из ромашки. 1 столовая ложка на ночь. А Флопси, Мопси и ватный хвост получили на ужин булочки и молоко,
и варенье из черной смородины. Если вам понравилась сказка, не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал. До новых встреч, друзья! Вас ждут новые интересные сказки!